Добрый день! Сегодня мы находимся снова у меня дома под Питером. И как вы уже догадались по названию, сегодня будет обзор на литровый Капонорд. Ну, для начала хотелось бы сказать огромное спасибо всем, кто посмотрел мой предыдущий ролик по поводу Пегаса. То есть во многом данный обзор я снимаю именно благодаря большому количеству комментариев ваших, где вы просили снять обзор на Капонорд. Это для меня было, честно говоря, несколько неожиданно, потому что канал это был некий такой просто эксперимент. И, в общем, спасибо вам большое за большое количество положительных отзывов. Сразу хотел бы сказать, что у меня не такой большой опыт эксплуатации этого мотоцикла, как Пегаса, соответственно, я не претендую на то, что данный обзор будет такой же полный, как обзор на Пегаса. Но, тем не менее, основные моменты технической эксплуатации данного мотоцикла я сегодня постараюсь осветить. Здесь, конечно, гораздо все сложнее, нежели у 650-кубовых Тур-Эндуро, потому что если 650-кубовые Тур-Эндуро, они, в общем и целом, созданы все примерно по одной концепции, плюс-минус, то относительно литровых Тур-Эндуро здесь есть огромный разброс от Ducati Multistrada, который, окей, он имеет прямую посадку, в общем, достаточно широкие ходы подвески и прочие атрибуты класса Тур-Эндуро. Ну, конечно, эндурности у него никакой нет, и это такой, скорее, дорожный мотоцикл. До туристических эндуро от BMW, которые вроде R1200GS и им подобных, которые, конечно, созданы для того, чтобы эксплуатироваться в том числе и на серьезном бездорожье. И конкретно Капонорд относится скорее к последним. То есть, несмотря на то, что вес данного мотоцикла не особо позволяет его использовать на серьезном бездорожье, топить в болоте и так далее, так как многие используют там Пегаса, BMW 650GS и так далее. Ну, если вы, конечно, не качок, да. Но, тем не менее, этот мотоцикл совершенно не боится бездорожья. Здесь достаточно высокий дорожный просвет, маслобак, который вам позволяет уронить мотоцикл и не бояться относительно масляного голодания. Достаточно толстая вилка, ну и прочие такие атрибуты, которые позволяют ему соваться и в достаточно серьезное бездорожье. Также присутствует отдельно внедорожная версия Rally Raid, которая характеризуется более мощным задним амортизатором, полностью регулируемой подвеской, более серьезной защитой, немножко другой электрикой и некоторыми другими особенностями. Относительно технической части этого мотоцикла. Полностью приводить его характеристики я не буду, все это можно найти в интернете. Но в общем и целом здесь стоит двухцилиндровый V-образный двигатель Rotax 990. Двигатель на самом деле крайне надежный, и что приятно, он с небольшими изменениями ставился на целый ряд мотоциклов. Как то Sport RSV Mille, полуспорт, полутур-эндуро SL Falco, что-то типа Fighter Tuono, Sport Tourist Futura и, наконец, туристический эндуро Aprilia Капонорд. Таким образом, вы, в принципе, можете пройти весь путь эволюции от спортбайкера до человека, ни разу не поменяв движок. И, безусловно, двигателя на всех этих мотоциклах имеют небольшие изменения, но в основном они касаются настроек газораспределения, там чуть-чуть другие распредвалы и чуть-чуть другие прошивки мозгов. Большая часть запчастей подходит ко всем этим двигателям, что сильно упрощает там поиск запчастей,
что как новых, так и на разборках. Агрегатируется данный двигатель с шестиступенчатой коробкой передач. Коробка на самом деле тоже совершенно прекрасная, включения очень четкие, нейтраль ловится элементарно. Сцепление с гидравлическим приводом, достаточно тяжелым, кстати, но в силу размеров сцепления тут уж ничего не поделаешь. Единственный минус этой коробки, я не знаю, возможно, это касается только вот этого экземпляра и еще там пары капонордов, на которых мне довелось ездить, но на них достаточно легко поймать нейтраль между 4 и 5, что несколько обескураживает. Тормозная система на данных мотоциклах фирмы Brembo, что на рестайле, что на дорестайле. Кстати, отличить рестайл от дорестайла достаточно несложно. Если у рестайла поворотники находятся вот здесь, они выделены, то у дорестайла поворотники вот сюда встроены в переднюю облицовку. Тормозные диски у рестайла, дорестайла имеют немножко разные размеры и разный тип крепления. Начиная с рестайла, то есть 2005 года, доступен ABS. Вот этот мотоцикл конкретно 2005 года, вот здесь имеется прилив под датчик, но, к сожалению, конкретно данный мотоцикл ABS не оборудован. Одной из очень приятных фишек этого мотоцикла являются спецованные бескамерные колеса. Да, спецованные бескамерные. Как правило, у производителя есть дилемма, то есть либо сделать литые колеса и несколько ухудшить внедорожные характеристики мотоцикла, все-таки спицы дают неплохой демпферный эффект там, при прыжках и так далее. Либо поставить спецованные колеса, но приходится делать колеса с камерами в силу того, что спицы проходят через диск, и там невозможно сделать какое-то герметичное соединение. Не будешь же делать сальник на каждую спицу. Здесь же конструкторы поступили очень интересно. Вот здесь вот видно, что спицы выходят на внешнюю часть обода диска, что позволило, собственно, сделать сам по себе диск полностью герметичным и при этом сохранить спецованный привод. Дополнительно это очень сильно упрощает регулировку спиц, если это требуется, если там у вас, например, был какой-то серьезный удар или тому подобное. Еще одна очень приятная фишка данного мотоцикла является его достаточно толстая вилка. То есть здесь перья вилки имеют толщину 50 миллиметров, и это, наверное, самый большой показатель в классе. Вообще, как я уже сказал, у этого мотоцикла существует также внедорожная версия Rally Raid, на которой подвеска немножко другая. Если регулируемая вилка нужна далеко не всем, в принципе, вилку всегда можно настроить под себя, просто заменив в ней масло, то установка заднего амортизатора от Капонорд Rally Raid достаточно популярна среди владельцев Капонорда, в силу того, что это несколько увеличивает дорожный просвет мотоцикла. Бак у этого мотоцикла около 25 литров, он пластиковый, отсечка начинается примерно литров с 18, ну, то есть, когда остается там литров 7 примерно. И, конечно, при расходе где-то 7,2-7,3 по трассе, ну, по крайней мере, у меня такой расход получался, я бы не сказал, что это очень большой объем. Ну, что делать? По поводу ветрового стекла, оно бывает низкое и высокое, если говорить о стоковых. Также Zero Gravity выпускает свой вариант для стекла, для Капонорда. С моей точки зрения, единственный комфортный вариант эксплуатации этого мотоцикла — это высокое стекло и обязательно вот такой вот дефлектор. Я уже в прошлом видео говорил, что его можно купить у Givi, вот этот Givi Shield, он называется, по-моему, S106 или что-то такое. Но, в принципе, китайцы выпускают его практически полный аналог, там, который стоит раз в 5 дешевле. Теперь пару слов относительно непосредственно комфорта езды на этом мотоцикле. Ну, раз уж мы здесь находимся, я сразу скажу, что свет у мотоцикла на самом деле очень хороший. Ну, я ни разу еще не встречал мотоцикла, у которого свет был бы идеальный. Возможно, это связано со скоростью передвижения на мотоцикле. Но среди одноклассников я бы сказал, что у Капонорда, безусловно, лучший свет. Посадка на мотоцикле, ну, собственно, классическая прямая турендурная, очень комфортная. Ну, лично для меня это самая комфортная посадка, которая может быть на мотоцикле. И если у вас, повторюсь, имеется дефлектор лобового стекла, то вы можете спокойно прямо сидеть, и вам не задувает шлем, поскольку, ну, все-таки динамика этого мотоцикла очень хорошая. И без дефлектора на нем ездить — это мучение. Я его в свое время купил в Москве и перегонял в Питер без вот этого дефлектора, и всю дорогу я постоянно боролся головой с ветром, это совершенно невозможно. Как только я вот его поставил, ну, совершенно другие ощущения от езды. Пассажиру, в общем, не менее комфортно, если ваш пассажир высотой меньше где-то 1,90 м, то, опять же, при наличии дефлектора на него мало что задувает. Если вы едете без пассажира, здесь есть достаточно приятная фишка. Вы можете снять заднее сиденье. Здесь вот есть вот такая вот крышка, которая закрывает инструментальный ящик. И здесь же есть вот такой вот зуб. Для чего он нужен? Вы его устанавливаете вот сюда. И
соответственно, защелкиваете вот эту крышку без этого сидения, что упрощает вам установку сюда какой-то объемной багажной сумки. Кстати, по поводу багажных систем. Штатной багажной системой для данного мотоцикла является кофр Givi Maxia E50. У меня его, к сожалению, такого уже нету, но вот он крепится на такую же площадку Monokey. И два стреловидных родных кофра собственной системой крепления, которые, в общем, достаточно объемные. На этот мотоцикл дилером был установлен кофр Givi Maxia E46 с подключением для дополнительных задних стопорей и две площадки под, опять же, систему Givi Monokey для крепления боковых любых, в принципе, кофров под Monokey. Конкретно у меня к нему достались кофры Givi E46. Ну, собственно, вот они. Кофры на самом деле очень неплохие, они достаточно объемные, очень хорошей формы, очень удобной формы. И кроме того, у них есть очень приятная фишка, которая заключается в том, что помимо, собственно, полного открывания, вот такого вот, да, у них также присутствует возможность открыть исключительно вот эту вот хлопушку, которая здесь на кодовом замке. Кодовый замок, конечно, не так надежен, как ключ, но я не думаю, что кто-то вам будет в него вламываться. А вот возможность накидать чего-то мелкого, сыпучего в кофр, кинуть сюда какую-нибудь бутылку для быстрого доступа, это очень приятно, да, когда у вас, например, ключ в мотоцикле, он у вас заведен, вам не хочется его глушить, да, хочется попить, взяли, открыли вот эту штуку, достали бутылку, попили, продолжили движение. Основным минусом этих кофров является то, что в отличие от штатных кофров, они достаточно сильно выходят за габарит мотоцикла. То есть, если штатные кофры, они практически вровень по рулю и зеркалам находятся, то вот эти кофры постоянно приходится держать в уме, когда вы там где-то в тесном пространстве маневрируете с ними. И они, конечно, удобны исключительно для путешествий. То есть, вот здесь вот видно, насколько они шире, чем наружный габарит мотоцикла. Кстати, не обращайте внимания на зеркала. Зеркала на этом мотоцикле стоят не штатные, от 1200-го Капонорта, вот от следующего поколения. Ну, мне конкретно они просто показались более удобными. Штатные зеркала, они несколько выше находятся, и обычные круглые. Мотоцикл этот оборудован достаточно удобной информативной приборной панелью. Здесь в центральной части, как видно, тахометр, слева спидометр. И здесь многофункциональный такой дисплей, на котором находится температура воздуха, температура охлаждающей жидкости, остаток топлива в баке и дополнительно еще цифровой дисплей, который также показывает температуру двигателя. Здесь снизу находятся часы, и также в режиме диагностики вот этот вот цифровой дисплей используется для отображения кодов неисправностей в режиме самодиагностики, о котором я скажу чуть позже. Здесь имеется указатель подножки, давление масла, все стандартно, нейтраль. Это что-то вроде чек-энджина системы EFI. Если она у вас постоянно горит, значит, у вас какая-то критическая неисправность есть. Единственное, что мне не нравится у этой панели, это расположение лампочки поворотников. То есть, если мы включаем поворотник, вот, пожалуйста, он горит. С моей точки зрения, то есть, ну, можно сделать одну лампочку для обоих поворотников, можно разные для левого и правого, но с моей точки зрения, если поворотник имеет вот такую стреловидную форму, то она должна указывать только левый поворотник, а вот здесь, соответственно, должен быть правый, потому что первое время, особенно когда я только купил этот мотоцикл, я включал правый поворотник, и постоянно мне казалось, что был включен левый, потому что я краем глаза считываю, и здесь вот такая вот, ну, стрелочка налево показывает. С моей точки зрения это неудобно. В остальном к этой панели приборов претензий нету, ну, разве что к производителю. Я, честно говоря, не очень люблю Magneti Marelli, но, по крайней мере, у меня с ней никаких проблем не было. Достаточно много людей жалуются на производителя Magneti Marelli относительно плохой герметичности их приборных панелей, там, что после там мойки или дождя там начинают там тускло гореть какие-нибудь лампочки, там, на которые попадает вода. Но, по крайней мере, у меня с ней таких проблем не было. Кстати, раз уж мы вот здесь вот осматриваем приборную панель, хотелось бы сказать, что у модификации Rally Raid вот в этом месте находится блок предохранителей, что, с моей точки зрения, ну, достаточно удобно. Ну, а теперь касательно технической части этого мотоцикла, а именно рекомендации по ремонту, основных неисправностей и тому подобных вещей. И в этом вопросе Капонорт — это, конечно, блеск и нищета Априлии. В том плане, что он совмещает в себе очень продуманную раму, очень прекрасную подвеску, хорошее попадание в класс, надежнейший мотор и кучу
Ну, не так, чтобы кучу, но несколько очень досадных таких просчетов, которые, в общем, легко устранимы, но, тем не менее, достаточно сильно портят ощущение от мотоцикла. Не сказать, чтобы они не являются причиной его не купить, но, черт возьми, ну почему так? И для начала первое, с чем сталкиваются почти все владельцы капонордов, это топливные коннекторы. Давайте разберем и посмотрим. Я, в общем, буду пользоваться штатным набором инструмента, который здесь, кстати, я сильно завязал. Который здесь, кстати, достаточно полный. По большому счету, при помощи него можно там полностью разобрать мотоцикл до момента там снятия двигателя с рамы. Единственное, что я буду конкретно вот такой вот шестигранник использовать, такой вот пьяный. Он здесь есть самый обыкновенный, но просто им пользоваться сильно быстрее. Он здесь один из самых популярных. Итак, я вот сейчас немножко присниму топливный бак. И будут видны топливные магистрали. Вот они, обратите внимание. Там течет эта вода у нас, мы его мыли. Значит, отстегиваются они вот таким вот образом. Раз. И вот она снялась. Вот эти вот магистрали, они необходимы для того, чтобы можно было быстро снять топливный бак. Вот в оригинале они пластиковые, и если изначально они нормально работают, со временем температурная и, ну, видимо, временная деградация их делает свое дело, они становятся очень хрупкими и разваливаются. В результате чего, в общем, достаточно много капонордов погорело, потому что у вас здесь выхлопная система и куча, в общем, таких вот достаточно горячих вещей, от которых бензин может воспламениться. Соответственно, замена их на стальные строго обязательно. Также крайне желательно вот здесь вот в магистраль встроить топливный фильтр, потому что сродни топливного фильтра у этого мотоцикла нет. А если вы снимете форсунки и посмотрите сеточки на их приемнике, то вы поймете, что топливный фильтр здесь, в общем, нужен. Следующей очень популярной неисправностью является оплавнение Браун коннектора. Браун коннектор — это всего лишь вот этот самый обыкновенный коричневый коннектор, который соединяет три фазы, которые у вас идут от генератора, с проводкой, которая идет далее на регулятор напряжения. Значит, в принципе, этот разъем рассчитан на все те нагрузки, на которые он требуется, чтобы был рассчитан. Однако проблема в том, что поскольку турендуро все-таки используется зачастую в достаточно суровых условиях, туда зачастую попадает там вода, грязь и так далее, он со временем окисляется и начинает плохо проводить ток. Поскольку здесь еще к тому же достаточно горячо, потому что находится он в развале цилиндров, со временем он начинает плохо проводить ток, греться, и у вас где-то там между цилиндрами у вас там что-то там радостно начинает оплавляться. А видите вы это уже в последний момент, когда у вас уже начинает умирать регулятор напряжения или обмотки генератора или так далее. Решение здесь два. В принципе, первый — это регулярно его просто смазывать хорошей токопроводящей смазкой. Второй вариант более радикальный — поменять его на герметичный коннектор, трехжильный, рассчитанный под такую же нагрузку. Коль скоро мы начали говорить о генерации тока, следует сказать, что штатный регулятор напряжения на этом мотоцикле тоже, честно говоря, не блещет надежностью, потому что, ну, если в условиях дорог он работает очень неплохо, то если вы регулярно эксплуатируете мотоцикл на бездорожье, где у вас скорость невысокая, а, в общем, ручку вы откручиваете хорошо, то крайне желательно его заменить на более производительный. Ну, достаточно много есть вариантов, конкретно у меня стоит от Gixxer. Многие на него даже ставят принудительный кулер принудительного охлаждения. Этот мотоцикл оснащен достаточно прогрессивной системой зажигания с двумя катушками и с двумя свечами на каждый цилиндр. Причем работают они не синхронно, то есть сначала одна свеча там как бы поджигает, вторая дожигает. Технических деталей я не скажу, что могу наиболее полно объяснить, но я так понимаю, что это некая там недофоркамерная схема. Это на самом деле не так важно. Важно то, что если катушки для переднего цилиндра, они находятся, в общем, достаточно защищенном месте, то катушки заднего цилиндра находятся вот здесь. Ровно там, куда стекает вся вода у вас между баком и седлом. И, как правило, они первые выходят из строя. Причем, по большому счету, выходят из строя не сами катушки, а у них просто начинает стекать заряд вот здесь вот с наконечника на корпус свечи. Происходит из-за того, что там регулярно скапливается вода, со временем по ней слегка перескакивает заряд, там накапливается углерод, ну и постепенно у вас там образуется углеродная дорожка. Если у вас мотоцикл начинает периодически, ну как не троить, называется здесь, как это в рамках двухцилиндрового мотоцикла, однерить,
да, то не спешите покупать новые свечи или катушки сжигания. Для начала просто выньте катушку. Вполне возможно, что вы там обнаружите эту углеродную дорожку, счищаете ее ножом, все это дело герметизируете хорошенько, и у вас оно еще достаточно долго работает. Ну вот, по крайней мере, я эту процедуру уже однажды сделал, и у меня обе катушки работают совершенно прекрасно. Если катушки у вас все-таки вышли из строя, родные катушки стоят достаточно дорого, но решение есть и, в общем, достаточно несложное. Катушки эти подходят от автомобиля Peugeot 405 с минимальнейшей переделкой. Единственная переделка заключается в способе крепления высоковольтного провода на катушку. То есть, если у Peugeot 405 это, катушка вставляется в упор, как у большинства 16-клапанных автомобилей, то здесь фиксация высоковольтного контакта происходит пружинным зажимом. Соответственно, все эту проблему решают по-разному. Кто-то ставит высоковольтные провода какие-нибудь там от 8-клапанных автомобилей, которые за счет трения крепятся. А наиболее популярным решением является просто нарезка резьбы и вкручивание туда обыкновенного бронзового винтика, на который у вас пружинный контакт срабатывает. В общем, задача достаточно несложная, я думаю, что разберетесь. Раз уж мы находимся здесь, хотелось бы сказать пару слов относительно технического обслуживания этого мотоцикла, периодического технического обслуживания. Как я сказал уже, топливного фильтра здесь нету, и крайне желательно его встроить. Масляный фильтр сюда, в общем, стоит достаточно дешево, и у всех основных производителей есть там у Мале, у Фрама, у Хайфла, у кого угодно. То воздушный фильтр на этот мотоцикл стоит достаточно дорого, элемент воздушного фильтра. Но, к счастью, есть решение. Сюда с минимальными переделками корпуса воздухофильтра, там всего лишь нужно заузить одну сторону, встает фильтрующий элемент от автомобиля Ford Fiesta. То есть он, хотя немножко короче, в силу того, что он выше и прекрасно входит в родной фильтр-бокс, он имеет большую площадь фильтрации, соответственно, от его установки двигатель задушен не будет. Как я уже сказал, на этом мотоцикле система смазки с сухим картером и маслобаком, как, в общем, и на всех Тур-Эндуро от Априлии. Вот здесь очень легко можно обнаружить уровень масла. Единственное, что замерять его нужно на заведенном мотоцикле. То есть вот то, что вот здесь вот уровень масла сейчас не виден, это совершенно нормальная ситуация. Как только мы его заведем, он здесь поднимется, и можно будет его здесь увидеть. Поскольку система смазки с сухим картером, то мотоцикл можно достаточно продолжительное время оставлять заведенным где-нибудь на боку, у вас с ним ничего не случится, никакое масляное голодание, ничего подобные вещи. В отличие от Пегаса, где масляный бак находится сверху и приходится при замене масла сливать масло как с масляного бака, так и с картера двигателя, здесь у масляного бака снизу один единственный болт, с которого сливается, в принципе, все масло с мотоцикла. Одной из самых, наверное, популярных неисправностей этого мотоцикла, с которой, наверное, половина владельцев Капонорда сталкиваются, это со временем выходящий из строя датчик спидометра. Не избежал этого и я. К счастью, есть очень простое и эффективное решение этой проблемы. Датчик распредвала от автомобиля «Газель». Стоит он рублей 400 в ближайшем вашем магазине абсолютно любой точки России. Подсоединяется элементарно. В простом варианте вы можете обрезать кабель и срастить провода, потому что здесь достаточно длинный провод идет практически до приборной панели от родного датчика. Не практически, а до приборной панели. Но наиболее хорошо, если у вас где-нибудь рядом валяется коса от автомобиля, там «Газель», «Волга», инжектор, неважно, в общем, от любого газовского 16-клапанника, можете взять от него вот этот вот разъем, подсоединить его, схема сейчас будет на экране. Таким образом, даже если он у вас вдруг выйдет из строя, они на самом деле достаточно надежные, по крайней мере, владельцы «Газели» на них не сказать, чтобы жалуются, то вы его сможете поменять буквально в течение 1 минуты. Единственное, что он несколько выше родного датчика, но эта проблема опять же элементарно решается. Берете от родного датчика, отрезаете вот саму площадку вместе с ухом под присоединительный болт, выдавливаете сам датчик, у вас получается как раз точно переходная площадка, такая, как и нужна у вас для крепления вот этого датчика. И опять же, чем приятно, что расстояние от датчика до присоединительного болта, опять же, у того другого совпадает. Показания абсолютно точные, то есть никакой разницы нету, то есть генератор импульсов там ровно такой же. Одним не очень приятным просчетом, с которым столкнулся конкретно я, является крепление лапки заднего тормоза. Возможно, до меня какие-то были ДТП, которые поспособствовали выходу из строя этого узла, потому что на форуме я не сказать, чтобы встречал, чтобы кто-то имел с этим проблем. Но проблема в том, что вот вся лапка заднего тормоза держится на вот такой вот детали. Вот здесь вот была резьба. Как видно, резьбы уже нет.
потому что я решил красиво войти в поворот на грунтовой дороге с юзом заднего колеса, со всей силы пнул в эту лапку, и лапка у меня прекрасно отпала. Ну, возможно, это не совсем задекларированное управление транспортным средством, но с моей точки зрения, все-таки тормозная система должна обладать некоторым запасом прочности. Поэтому я сюда приварил втулочку под размер, вот на эту вот стальную деталь, на которую крепится сама лапка, и все это дело притянул болтом через эту втулку. И таким образом у меня опора лапки получилась не на болт крепления, да, ну вот на этот хитрый, ну это по сути болт, а на втулку, которая, значит, соединена жестко с подвесным элементом, который достаточно толстый, массивный и так далее. И больше уже у меня с этим проблем не было. Наконец, последнее, не то чтобы неисправность, но неприятный момент, с которым сталкиваются владельцы после рестайлинговых мотоциклов, у которых нету АБС, как в моем варианте, это гремящие передние тормозные диски. Если на дорестайле тормозные диски жестко прикрученные к ступице, то здесь они являются плавающими. Зачем? Если вы обратите внимание, скоба суппорта сама по себе плавающая. То здесь есть направляющие втулки, которые позволяют суппорту прекрасно плавать. Зачем здесь сделали плавающий диск, я совершенно не понимаю. Причем они его сделали плавающим очень странно. Обратите внимание, какой звук вы будете слышать на каждой кочке. Я вот сюда микрофон. Я, честно говоря, слабо верю, что на заводе предполагали именно такой звук должен услаждать покупателей их техники. И я не знаю, как эта система должна работать, потому что я выкручивал вот эти вот втулки, и смотрел, на них нет никакого износа. И, соответственно, на диске износа там тоже нет, потому что его металл сильно менее прочный, чем эта втулка. И, соответственно, видимо, вот такой вот люфт, он предполагался заводом. Если здесь стоит центровочное кольцо АБС, то оно, в общем, исправляет ситуацию. Но если его нету, ну, я не верю, что этот мотоцикл вышел с завода прямо вот с таким стуком. Но каким образом это должно действовать, я не знаю. Там есть волнистые шайбы пружинные, которые, по идее, должны исправлять ситуацию. Но они достаточно тонкие, и, опять же, такой массивный диск они держать совершенно не способны. Я долго думал, что делать с этой ситуацией, и в итоге взял и просто под два болта подложил обыкновенные медные шайбы по паре штук на сторону, так, чтобы они как раз зажали диск. Я сейчас вам это продемонстрирую. Обратите внимание, в оригинале вся эта система выглядела вот таким образом. Вот болт, втулка и пружинная шайба. Я вынул пружинную шайбу, сюда подложил две медных шайбы, четко под размер этой втулки, вот таким вот образом, и вернул на место пружинную шайбу. Точно так же я сделал под прямо противоположным болтом. После этого я напряг диск, ну, как бы в сторону поворота колеса, и он у меня отцентровался. И после этого я просто затянул здесь и здесь. Вот с такой системой, как видите, диск жестко стоит на месте. С такой системой я проехал уже, ну, 1015 километров точно. Я стесал 2 комплекта тормозных колодок. И никаких минусов я не заметил. Нет никакого биения диска. Тормозные колодки стачиваются абсолютно одинаково слева и справа в пределах одного суппорта. Диапазона направляющих втулок плавающей скобы прекрасно хватает, чтобы израсходовать тормозные колодки одинаково с обеих сторон. Соответственно, никаких проблем. Все прекрасно тормозит, все прекрасно работает, нет никакого биения. И вам, в общем, советую сделать так же. Вообще говоря, хотелось бы сказать, что капонордов с АБС на нашем рынке достаточно мало. И они очень сильно ценятся. И очень многие люди хотят себе получить АБС, что, в общем, вполне логично, потому что мотоцикл очень динамичный. И если не иметь хорошего опыта, то пустить юз в переднее колесо очень легко. Поэтому за мотоцикл с АБС хотят очень много денег. И, в общем, есть несложное решение. По большому счету, совершенно несложно на eBay купить все основные
элементы ABS, а именно перфорированные колеса для считывающего датчика, сами датчики и, собственно, блок ABS с EBS разборки. И все это дело установить на мотоцикл. Я такое уже делал не раз своим знакомым, у которых есть Капонорды. Причем я один раз использовал, в принципе, все комплектующие не от Капонорда, а от немножко другого мотоцикла, конкретно от BMW R1100 GS. В принципе, ABS на всех мотоциклах работает примерно одинаково. Можно заказать, в принципе, и шланги, но лучше пойти в любую контору, которая занимается изготовлением гидравлических шлангов, и сделать себе сразу армированные шланги под размер. Все, что вам придется сделать, это вот здесь насверлить пару отверстий, сзади в районе крепления датчика насверлить пару отверстий, нарезать резьбы под прижимной болт, установить на родные места перфоколеса. Здесь тоже придется нарезать резьбу под крепежный болт. Но опять же, если у вас руки не совсем из заднего места, то это делается совершенно элементарно. Ставите блок, ставите шланги, прокачиваете все это, подключаете. Ну, можно купить сразу и косу от Капонорда с ABS, но опять же, я не вижу в этом особого смысла. Можно просто соединить по электросхеме. Вам всего лишь нужно подсоединить датчик и подсоединить лампочку, которая у вас в приборной панели. По желанию вы также можете сделать тумблер отключения ABS, если он вам нужен. Лампочка контрольная ABS присутствует даже у Даристайла, она всегда там есть в этой приборной панели. Соответственно, никаких проблем у вас не будет. И вы получите мотоцикл с ABS. Стоимость запчастей вот на текущий момент, вот я не далее как сегодня посмотрел на eBay, а в среднем вот за оба датчика Orbo, перфоколеса и блок ABS примерно получается около там 35-38 тысяч рублей вместе с доставкой. Вот, ну, конкретно я смотрел в Санкт-Петербург. Учитывая то, что за Капонорд с ABS накидывают там сразу стольник к цене, то я, в общем, думаю, что это вполне себе оправданные деньги. Как я уже ранее говорил, у этого мотоцикла имеется режим самодиагностики. И чуть не забыл показать, где находится разъем, который вам необходимо для этого соединить. Вот здесь вот рядом с аккумуляторной батареей есть два вот этих контакта. Вы их соединяете. Вот таким вот образом. Здесь это достаточно трудно сделать, потому что они достаточно короткие такие, да, и вам приходится вот тут извращаться вот таким вот образом, чтобы их все-таки соединить. Но когда вы их наконец, ну, понятно, что для этого желательно вытащить аккумуляторную батарею, но бывает, что это сделать лень. И после этого, как только вы включаете зажигание, у вас вот здесь вместо часов выскакивает код неисправности. Если у вас выскакивает единица, это означает, что у вас все в порядке. Вот, пожалуйста. В ином случае у вас здесь будет код неисправности, который по таблице можно определить. Лично у меня есть в планах вынести вот эту вот достаточно неудобную операцию и сделать какой-нибудь тумблер на приборной панели, какой-нибудь, при помощи которой можно будет легко войти в диагностический режим. Понятно, что он не особо когда требуется, только если у вас случилась какая-то неисправность. Если у вас случилась какая-то неисправность, то лезть под седло, пытаться хаотично там соединить эти два разъема, ну, с моей точки зрения, не очень удобно. Поэтому заодно с врезкой розетки для подключения там различных USB гаджетов, я думаю еще сюда встроить тумблер для быстрого перехода в диагностический режим. Кстати, по поводу розетки. У этого мотоцикла имеется 12-вольтовая розетка, но она находится вот с той стороны под седлом, и, конечно, пользоваться ее для зарядки своего телефона там, или тем более навигатора во время езды, ну, совершенно невозможно. Поэтому, конечно же, розетку нужно встраивать куда-то в панели. В качестве вывода, вообще для кого нужен этот мотоцикл? Этот мотоцикл выбирают прежде всего для дальних путешествий по дорогам различного качества. В принципе, он пригоден и для серьезного бездорожья. Ограничением является лишь масса и ваша мускульная сила соответственно. Весит он порядка 230 килограмм. Но все же даже его название говорит о его наиболее популярном использовании. Капонорд — это всего лишь итальянское название норвежского мыса Нордкап, одной из наиболее северных точек Европы. И где, как не по норвежским серпантинам и прифьордовым грунтовкам, можно оценить такой мотоцикл. Его очень комфортную для дальних путешествий посадку, большие ходы подвески, совершенно шикарнейшую, почти спортивную динамику.
ровную тягу во всем диапазоне оборотов, неплохой дорожный просвет, прекрасная управляемость на грунтовых дорогах. Если говорить о конкурентах, наверное, наиболее прямыми конкурентами являются Honda XR Varadero, Suzuki V-Strom, как его правильно, кстати, называть, ну и тому подобные мотоциклы. Ну, и на Suzuki лично я не ездил, но, по крайней мере, скажем так, я ездил вместе с ним, и внедорожные характеристики у него, конечно, похуже, что, в принципе, в данном классе не так, может быть, и важно. Если говорить о Varadero, на Varadero я ездил. Мотоцикл, в общем, неплохой, достаточно сильно уступает Aprilia в динамике. У него вилка потоньше, дорожный просвет поменьше, диски литые. Все-таки этот мотоцикл, опять же, чуть менее внедорожный такой. Но, в общем, достаточно достойный конкурент. Мотоцикл пользуется заслуженно хорошей славой, очень надежный и так далее. Кроме того, примерно в том же ценовом диапазоне будет находиться оппозитная BMW середины 90-х годов. То есть, если по году выпуска прямым конкурентом является R1200GS, то за те же деньги, что и литровый Капонорд, вы скорее купите 1100 или 1150. Из плюсов эти мотоциклы будут несколько легче, у них ниже центр тяжести, лучшая управляемость, особенно на бездорожье, да, в силу низкого центра тяжести. Очень грамотные подвески ProLever, телелевер, они, да, требуют себе несколько более сложного обслуживания, но все-таки подвеска очень грамотная. Почти на всех, наверное, на всех даже присутствует ABS в базе, что очень хороший плюс. Ну, из минусов динамика у них, конечно, сильно худшая, ну и вся специфика оппозитного двигателя, да, то есть с одной стороны во многом более простой ремонт, с другой стороны опасность падения на головку блока, там некоторые проблемы с долгим стоянием на боковой подножке, ну и тому подобные вещи. Но в целом это очень хороший, достойный конкурент, обладающий, пожалуй, даже лучшими внедорожными характеристиками по сравнению с Капонордом. Последнее, что я хотел бы упомянуть, это несколько советов по поводу покупки этого мотоцикла. А конкретно даже не этого мотоцикла, а в принципе всех Априлий, привозимых из Италии. Поскольку большая часть мотоциклов иностранных на нашем рынке так или иначе привезены из Японии, то есть такое предубеждение, что мотоцикл, который только ввезен в Российскую Федерацию, всегда лучше мотоцикла, который уже ездил по территории Российской Федерации. Это, безусловно, применимо к японским мотоциклам, привезенным из Японии. Это, безусловно, применимо к автомобилям, которые ездят круглый год по территории Российской Федерации. Но я бы не сказал, что это применимо к итальянским мотоциклам. Я бы, наверное, не отдавал этому даже так много внимания, но я с этим столкнулся, когда продавал этот мотоцикл. Да, он у меня, к сожалению, уже продан. Мне очень жалко было с ним расставаться, потому что, в общем, делал я его под себя и планировал его эксплуатировать достаточно долго. Но, к сожалению, у меня здесь под одно предприятие понадобились деньги, поэтому я достаточно много техники продал. И я надеюсь, что где-нибудь там через год я себе снова куплю Капонорд, но на текущий момент он, к сожалению, продан. Так вот этот мотоцикл имеет очень небольшой пробег, и полностью известная к нему есть сервисная книжка, он продан в России и так далее. Но, тем не менее, приходило достаточно много людей, которые, правда, считали, что мотоцикл, который только привезен из Италии, какого-нибудь 2001 года выпуска, может иметь пробег в 30 тысяч километров и иметь идеальное состояние. Мне рассказывали про какую-то мнимую европейскую эксплуатацию. Ребята, вы можете съездить в Италию, и вы увидите, что летом в Италии ровно такое же солнце, такие же дожди, такие же дороги и такие же мудаки-водители. Я вам могу сказать, что итальянцы — это достаточно серьезный раздолбай, если даже в целом по Европе. И подобная техника там стоит достаточно серьезных денег. Если вы мне не верите, вы можете зайти на какой-нибудь, абсолютно любой сайт по продаже мотоциклов в Европе, да хоть на Автогидос, да, посмотреть стоимость этого мотоцикла, там прибавить 40% этой стоимости в качестве таможенной пошлины, где-то 25 тысяч рублей услуги таможенного брокера, плюс деньги на перегон там и так далее, и навар перекупа. И вы поймете, что подобный мотоцикл не может стоить в России вместе с кофрами и пробегом 30 тысяч километров, там в районе 300 тысяч рублей, он будет стоить сильно дороже. Поэтому все, что вам продают, имеет очень большой пробег и достаточно серьезные следы эксплуатации. Поэтому
Конкретно применительно к итальянским мотоциклам, я бы сказал, что если он везен из Италии именно, а не, там, скажем, из Германии, там, еще что-то, лучше взять мотоцикл, который изначально продан в России, может быть, чем мотоцикл, который привезен из Италии. И уж если вы покупаете мотоцикл из Италии, просто держите в голове, что у него по-любому будет достаточно серьезно скручен пробег, потому что в отличие от японского аукционных, вам опять же никто не предоставит бриф с точным пробегом. И, соответственно, вы поимеете многие те неисправности, которые на различных забугорных апреля клубах отмечаются где-то с пробегом в 150 тысяч плюс километров. Кстати, если вам необходима техническая помощь по данному мотоциклу, либо вы просто хотите задать какие-то вопросы, обязательно приходите к нам на apriliaclub.ru, ссылка будет в описании. Там есть отдельная ветка по капонордам, очень грамотная техническая зона. В общем, на большинство таких популярных вопросов ответ там есть. Всем спасибо!